привет! Вы на канале Крутая деревенька. Вас приветствую, я Женек. Сегодня решил снять вечерний обход наших животных. Кошка меня уже на пороге встречает. Вон серка. Это мырка, а это пынка. Пойдемте в сарай, кошки. У нас тут уже темно. Там уже козы орут, ждут меня. Ой, осторожно. Заходите, заходите, кошки. Заходим. Вот наша звезда пользы. Всегда любит сниматься. Он как позирует. Всегда лезет. Все остальные так. Это Брида. Шаг стаи. Это самая младшая. Сейчас я всем козам наложу еды и буду кормить их. Сейчас всем козам наложу. Все, всем я наложу козам. Просто пусть едят. Здесь вот одно и еще вот здесь вот одно. Вот 2 яичка. Еды у кур достаточно, а лишний я им ложить не собираюсь. Серка, ну наконец-то я тебя смогу нормально снять. В сарае она вообще спокойно себя ведет, не боится вообще людей, он ворчит. Так, ладно, хватит пошел спать, буду дальше всех кормить, поить, никого не нужно, просто не доит. Так. Теперь пошли к уткам, посмотрим, что там у них. У них тут темно, невероятно. Никого не видно. Сейчас бы, если бы видели, то убежали бы уже. Очень быстро. Так, еда у них есть. Воды нужно налить. Так, сейчас нальем водички.
поить коз. Сейчас мы это сделаем. Сейчас. Сразу накинулись на воду. Все подряд. Вы подождите, сейчас попьете, на всех тут хватит. Капает мне прям на телефон. Что творите? Зачем ругаетесь? Деретесь? Да что ж вы делаете-то? Дерутся тут. Стоят. Давайте пейте скорее. Я беру воду уже. Я думаю, они еще долго будут пить. Так, все, коз попоил. Теперь нужно взять яйца, выпустить кошку, потом принести им поесть кашки. Вы со мной? Ну, давайте. Принес сразу.